Всем доброго времени суток. Это моя первая посылка из Китая. Я хочу показать то, что я заказал. Это замки на Passat 2005 года. Сейчас мы откроем и посмотрим, что есть внутри. Здесь больше ничего нет. Здесь есть какая-то визитка с каким-то номером. Вот такая вот. Уберем все в сторону и посмотрим то, что мне пришло. Вот такой вот замок на открывание дверей Passat 2005 года. Вроде все выглядит целым. Включение, код, ну, вроде бы где-то так. Вот это именно сам замок. Спасибо за внимание, ставьте лайки, до свидания.